Что самое важное в любой машине? Конечно, двигатель. Здесь 60-сильный безнаддувный дизель 4100FL собственной разработки от Solis. Он представляет старую школу мотостроения. Силовой агрегат с рабочим объемом более 4 литров выдает номинальную мощность и крутящий момент всего на 2200 оборотов в минуту, то есть обеспечивает максимальную отдачу в среднем ненагруженном диапазоне оборотов. Это положительно сказывается на ресурсе и надежности и позволяет экономить топливо.